Эй, Москва, вы готовы? Давай, Тор. Анатолий. Нахуй, не надо. У нас и ламповый концерт почти в монотеке, поэтому... Ага. Я пришел сюда только прорекламировать мерч. Где-то продать. И вот это не надо. Это не мои картинки. Если Мизулина доебется, это не я. Ладно, Москва, дайте шума. Мы начинаем. Я просто постою, помолчу.
О, это тоже не моя. Ну как ты, Зингер? У которой я внес капитал. Куда? Капитал прожиточного минимума. Я не могу не сосать, прыгать, бежать, бежать, бежать.
спасибо. Дышит матка. Спасибо, брат. Спасибо, брат. Я думаю, ты точно знаешь, как дышит матка. Водички, давайте, давайте вот этот трек. Давайте сделаем, что за хуйня? Давайте сделаем два слэма. Братик, давай, организуй. Делаем два слэма нормальных. Кто ты там? Чего вы душните? Ну скажите, пока я вам быстрее посмотрю. Электросталь не трогай, главное. Маму, дочерей и электросталь. Одного хватит! Мало, давайте нормально. Давайте нормально. Один большой. А? Один большой будет! Синий слой мы даже здесь. Давай. Во-первых, сделайте мне громче
микрофон, я вообще нихуя не слышал, во-вторых, нахуя вы на куплете начали? Ждем капкетик, блядь. Просто нихуя не слышно, как инвалид. Давай заново.
А? Нахуя я представитель группы Лес? Ладно, всех с Пасхой. Надеюсь, скоро мы все будем бить тебе в лицо яйца Эльдара Джарахова. И для всех любителей женщин постарше, поопытнее. Да. Ладно, для всех Нил Хантера, давайте. Начинаем.
в феврале, спасибо. Садимся все. Вырубите весь свет. На колени только перед Богом. А зачем? Вам представьте визуально, что там везде бутылка на каждый квадратный метр стоит, и вам приятнее будет. Садитесь, садитесь. Кто стоит, у того держит. Я с тобой при со мной, мы тебишь под луной молодой, мы тобой твои братики отстой. Дали как кимоно, не зови мусоров. На счет три все вместе с вами прыгаем, ебашит стробоскоп, люди умирают от эпилепсии, все вместе, но это меня нахуёво, вы согласны? Thank you.
Дайте шума для моего товарища, братика Кольный Дым. Жизнь натуралов важна, не забывайте это. Канни Вест может умрет, но его мысли будут жить как где-то. Приходите в мае, будет 2 дня подряд концерт 19.30 с новым альбомом. Ну что, королевская, последний раз попрошу вас сделать самую ебейшую стену. Прям нормально, что ли? Карту? Да. Какого банка? Человек, нашли? Вы просто картингом занимаетесь, да? Такое, воруете карты у русских подростков. Бля, брат, я папу потерял 27 лет назад. Найдешь, набери, блядь. Еще больше. Давайте сейчас сделаем напоследок красиво. Я подарю тебе небо, подарю тебе стикер, подарю тебе лето. Грузия! Бля, вы знаете, что нужно делать? Давай.
встречи на площадке. Спасибо, Москва, надеюсь, вам понравилось. Спасибо большое, любовь. Дайте шуму напоследок Толику, организаторам этого фестиваля. Всем пока! Спасибо! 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 Дайте шуму напоследок Толику, организаторам этого фестиваля. Всем пока!